Мое почтение. Самое время. Люди, вот тот, кто будет нас охранять. Не бойтесь. Мы начнем выкликать заблудшие души. Некоторым помочь уже никак не можно. От таких-то ты и будешь нас охранять. Удержи злых созданий вдалеке, покуда ворожей не закончит дяды. Что-то мне гуф мерещится. Начинай. Не позволяй нарушить круга, не давай нас в обиду. Ладно, попробуем. Мы за жизнь свою в ответе. Крахник на этом свете. Что за нею наступает? Каждый сам из нас решает. Редки явятся пред вами. Что им тягость, скажут сами. Нам живите ваши лица. Приходите, мы вам рады. Нынче мы справляем яды. Перля с воды. Кто неверным бродит шляхом. Так, ну это не так страшно. Смертных не покинут, как мы легким ясным. Хотя, может, я и ошибаюсь. Призываем середину. Середину. Ясно слышу. Дух спешит вниз. Все, что ли, нет? Нет, не может быть все. Я думаю, сейчас что-нибудь страшнее придет. Мне не снится, дух в ночи спешит явиться. Пусть огонь пылает жарко, дух явись нам в свете ярком. Скажет дух свою мольбу, мы прочтем его судьбу. Так-так. Кто ты? Он знает. Это дух его отца, которого он секир завалил. Его прогнать? Нет. Я пришел за тобой, отца-убийца. Сгинь, нечистая сила! Заклинаю тебя светом вечного огня! Прекратите это богохульство! Нам же надо бы помочь заплутавшим душам! Молчи! Я не потерплю некромантии! Помоги! Отойдите отсюда. Вы прерываете обряд. Эти люди занимаются черной магией и беспокоят умерших. Мы этого не позволим. Ты понятия не имеешь об их обычаях. Взять его! А людей разогнать! Люди, не трогайтесь места! Не разбивайте! Плохо обернулось, плохо! Беда нам! Кровь запятнала священную землю. Но нельзя прерывать того, что начато. Если хочешь продолжать, я готов. Люди, надобно закончить дяды. Готовьтесь! Призываем, заклинаем, души мы на суд скликаем. Глушь посуду, тьма лица. Что-то будет, что случится.
Кто-то стонет и скребется, чей-то дух к костру несется. Глушь повсюду, тьма ложится, что-то будет, что случится. Призраки! Святая земля кровью замарана, не можно ритуал закончить. Люди, спасайтесь! Бегите, кому жизнь дорога! Махали, что ли? Все пропало. Охотники за колдуньями, должно быть, узнали про дяды у мужиков. Тот призрак, которого они отогнали, был духом твоего отца? Он грозил, что вернется. Думаю, он сдержит слово. Ворожей не боится старого Ямраза. Призрак назвал тебя отцеубийцей. Это так? Да. Если я буду тебе помогать, мне нужно знать все. Почему ты убил отца? Ворожей не хочет об этом говорить. Один ты не справишься. Я же вижу, ты боишься. Призрак может получить над тобой власть. Я изгоню его, но мне надо знать, где он похоронен. Скорее всего, его тело не рассыпалось в прах. И это связывает его с миром живых. Ямрас лежит в болоте. Я поищу тело и посмотрю, что можно сделать. Ага. Вот, значит, где-то тут. Ну, купали тем. Ага, игра сохранена, но я бы тоже еще раз сохранился. Во-первых, я бы взял все-таки бомбы. На арбалет. Еды у нас нет. Все в лучших традициях. Опять шмальну беру. Красота. Вот это мастерство. Так, там уже кто-то бродит. Прекрасно. То, что нам не хватало. Пошли посмотрим. Ребята, вы кто? Гнильцы. Гнильца им будет неприятно иметь дело. Выбора нету. Короночку давай. Ага, отлично. Давай, бабаха. Не зацепил, жаль. Так, с лицами разобрались. И самые сложные. Гнильцы 7 уровня. Вообще, они оставались на чем-то типа могилы. Правильно говоря. Давайте. Господи, что я делаю? Понимаете, чутье, это же не средняя кнопка, а правая. Начнем. Показали на болотах. Ага, вот, смотрим. Труп-то здесь лежал. В болоте останки Ямраза неплохо сохранились. Сразу наступили. Ворожей раскроил ему голову. Чтобы призрак ушел, тело надо сжечь. Так а что, давай его
возьмем и прожжем. Мир живых и никогда не возвращайся. Говори с выражением. Жаль, что ушла. Хорошая была девушка. А чего ей было делать? Все, можно завершать. Белый волк, мудрый волк. Чего ему нужно? Я нашел тело твоего отца и сжег. Это ты хорошо сделал. Он вернулся бы. Думаю, дух больше не вернется. Спасибо тебе, ведьмак. Прими это в награду за помощь. А если тебе травки, когда понадобятся, или лекарства, ворожи все даст. Прекрасно, 50 крон, все дела. Немножечко опыта. Так, ну что, у нас дела. Нам к хозяйкам леса.